Так всегда бывает. Среди озера. Там просто тупо воняет до земли. 500 метров налево. Ты бегал? Ё-моёшеньки! Голубая и ровная, надо залетать. А прищепку можно убрать? Смотрите на нас. Ты моя хорошая, иди сюда. Лапуся. Ой, вы хороший. Хорош. Смотрите. Поехали. Давно здесь тусуемся. Когда домой? Иди сюда, сейчас мороженое. На, Все второй. серьезно, это же тут на свежем воздухе, как говорится, это. Смотри, какие расщелины. Просто с них течет. Вот зашла. Дыши, дыши, Настя. Бежала. Новый дресс-код. Кричит, сфоткайте. Пахнет мой клевер. Вау!
увидела. Ты подумай, а, сосед. Ладно, карманчик такие. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, Еще раз. oh my Lord, thank you for blessing me. What am I to rhyme and do like this? Сегодня день вторник, а завтра что? Среда. Завтра у меня день рождения. А тебя завтра день рождения? Good, when you know you're down. A super dope homeboy from the Oak Town and I'm known. Вот мы сейчас там поедем, тебе надо взлетать. Вот здесь бар, классный кратер. Видишь, вот эти, видимо, точки. Ну что, заработал там еще? Подожди, я уж почти 20. Да. Так, Кстати, микрофон-то я не взял, поэтому будем снимать теперь вот так. I've been trying to